Ладно, не могу больше ждать, показываю. Здравствуйте. Так, а почему у меня голова обрезана? Пожалуйста, не надо обрезать мне голову. Так, что у нас тут? У нас сегодня The Mix. Вчера вышел The Mix. The Mix вышел вчера, а смотрим мы его сегодня. Может, вчера у нас был подкаст, смотреть мы его не могли, да и все равно бы не смотрели, потому что в прямом эфире это смотреть невозможно. Что у нас? The Mix — это ивент, который проходит последние несколько лет в цифровом формате. Раньше у него была еще офлайновая часть, прикореженная примерно к датам пакса обычно. Потом, когда наступил ковид, они начали существовать только в цифровом формате. Так, кстати, не громковато музыка, но потише сделаем его. Мне что-то орет. Вот, и продолжают быть классным ивентом. Собирают кучу игр. Есть маленькая заградительная цена. Маленькая, ну как маленькая, $500 за игру, чтобы там не было перебора. Плюс у них есть спонсор. Мы поддерживаем как Tiny Build и спонсируем этот ивент на протяжении, наверное, последних, наверное, всех ивентов. Я этим занимаюсь года 3. Вот. В этот раз у нас игры не перемешаны со всеми трейлерами. У нас отдельный маленький блок минут на 12 с нашими проектами. А так я вообще сюда пришел не на наши проекты показывать, а пришел смотреть на замечательные инди-игры, чтобы быть в курсе, что происходит. Давайте сразу договоримся. Аниме и карточные игры мы сразу мотаем. Спасибо, Джесси. Тебя также с прошедшим моим днем рождения. Да, в прямом эфире смотрят только самые отчаявшиеся. А самым отчаявшимся мы поем другую песню. Так. Чат у меня есть. Здорово, Сашовский. Так, мне нужно немножко мотануть. Тебе какой... Не, подождите, рано. Во, я попал. Как же мы без анимешных карточных игр? Вот так сегодня. Сегодня запрещено. Блин, у них текст... А почему так тихо? Это максимум громкости. Ладно, расслабились и получаем удовольствие. У нее на голове написано «Бу». We are getting super festive this season. We've got a lot of great game trailers, reveals, shadow drops, and dev commentary for games coming out this fall in 2023 and beyond. Now, before we get started, Justin, for the folks tuning in, what exactly is The Mix Next? So for the folks tuning in, The Mix Next is a celebration of indie devs and their games, where we focus on sharing great games and their creativity behind the development. The event was created by devs for devs, and at the end of the day, this is all about the games and the people who make them. The streams have been super awesome. Since 2020, we have exceeded 9 million views. We appreciate all of you for tuning in and want to show you some love by dropping you all some keys. When you see the QR code that pops up on the screen, don't be shy. Make sure to snap a pic and enter to get some awesome games. Awesome. Once again, we have teamed up with the exquisite folks at Valve to showcase our stream on their platform in order to support the devs. Be sure to check out the Mix Next event page on... Так, кстати, у Микса есть страничка. Сейчас я ее запердолю в чат. Вот такая вот страничка. Кстати, я могу пинить? Нет. Shout out to our broadcasting partners for supporting the showcase and the developers on the stream as well. Twitch, IGN, GameSpot, Steam, everyone else who co-streams. You guys are awesome. Also, salute to the developers who are participating. They have all contributed their games and resources to make this thing possible.
Now, after the showcase, be sure to stay tuned for the Mix Next Publisher Spotlight show, followed by the latest. Вот мы в Publisher Spotlight участвуем. Publisher Spotlights will feature the creative pro indie pubs Raw Fury, Tiny Build, Acapura, and Assemble Entertainment, where they will show you their next hotness. That is going to be fire, Candy. The games for this event are broken down into Spirit Swap Tetris-like blocks. This first block is dedicated to new reveals and updates from titles overflowing. Так, подождите, наверное, я... Мне не нравится звук. And we will take a stroll through Brazil with an exclusive new trailer from Sue the Real. Candy, I can't wait. I can't either. Let's get Во, started. я, короче, зафигачил нормализацию. Так будет получше. Так, погнали. Чё это? I travelled alone, as I always did. Since if I were to be betrayed, my journey would have become a race against those with more money and power. Карточное аниме, да. Да, всем привет. Сегодня эксклюзивный Twitch стрим, потому что я так захотел. Боже. Это же Dark Wolf. It shouldn't be that hard to find a way out of here. Stray Blade. Я не помню, видел эту игру когда-нибудь или нет. А, ну костры, все понятно. The mysterious guide finally reveals himself. It is I, Boji, apprentice to the greatest sage of Akria. Why should I believe you, a talking wolf monster? You, my fellow adventurer, are now bound to this valley by the stone in your chest. There is someone who can remove that connection, though the way to him is long and hard. We all leave this place. А, у него был неудачный ролик. Видимо, у меня мозг забыл это все безобразие. It was a hard journey, wasn't it? Во. А кто у них? Я пропустил. Кто разработчик Point Blank 505 Games создатель? Hi, I'm OS9, the operating system of this phone. I need your help or I will be deleted forever. Ура, еще один портал. Crash the update to get errors. Come on, it's time to sabotage that system. Let's start with RAM, which is short for random access memory. A whole lot of errors can be triggered in RAM, I'm telling you. I always get lost in it. Твою ж мать. Too much bureaucracy. Мне уже страшно при одном виде вот этого. It's just photos and Мне очень некомфортно. Мне надо решать эти загадки. Это же сложно. Are you in the mood for some party in the speakers? The XORNOR hosts the best ones, believe you me. I've always loved to visit this place, just to use a gallery. Have fun with the colors. Жесть какая. You see that glowy green thing? That's acid, and I assure you, you don't want to touch it. Use your skill to make a path for us. Unzipper seems to have made itself at home around here. Maybe because of the heat? Nothing like a toxic exotic vacation, right? Решать загадки или стелс-крафтом. Решать загадки. There's a long way to go. Спасибо. Just to make sure, if it was up to you, you wouldn't replace me, would you?
А вот это выглядит красиво. И что это 0512? Кстати, Swordship. Кстати, опять же, вот смотрите, ну, никто не пишет даты так. 05/12/2022. Просто для разных стран это разная дата. Это либо 12 мая, либо 5 декабря. Ну, понятно, что в данном случае это 5 декабря, но, блин. Выглядит цифра красиво, но обычно это... Мы сами иногда этим грешим, но периодически меня от этого передергивает, когда я такое вижу. О, это я. Это я захожу в офис. Что это такое? Что это такое? Твою ж мать. Похлопаем. Он сейчас сломает. А, я угадал. The many pieces of Mr. Cool. Fully animated. Point and click. Game. А геймплей покажете? А, вот так геймплей выглядит? Жесть. И он должен себя собрать по частям. Не, ну это наркомания. И это нам надо. Hello, we're Newfangled Games, the creators of Paper Trail, a top-down puzzle adventure game set in a completely foldable paper world. You play as Paige, a budding academic who's leaving home for the first time to pursue her studies. On her journey, she learns how to fold the world, merging two sides together to solve puzzles, explore new areas, and uncover long-lost secrets. So Paper Trail is available now to wishlist on Steam, with release planned for early 2023. А, Paper Trail, все, я помню это. Блин, они сколько лет ее уже делают? Очень давно. Я эти ролики вижу, ну, точно года 2. А, привет, Роксасан. Здорово. Давненько не виделись. Все санешь и рокаешь. Как дела? Хорошо. Не отметил вчера свой день рождения. Некогда было. И сегодня тоже не отмечу. Может быть, на выходных.
Сижу, считаю электроэнергию. Поставил солнечные панели домой. Днем бесплатно жгу компьютеры. Спасибо. Тебя также с моим днем рождения. Это лучший праздник в твоей жизни. Хотя на самом деле я особо не отмечаю. Я скучный тип. Тинкертаун. И Амонга... Что? Окей, спасибо. Нет. You don't belong here, pariah. There is no way back, and only one way forward. Ебать, как гитара наяривает. Вот этот джент. Вот чувак. Нули пошли, давай. Пипец, он его порвал. Переш. Хорошо. Handy Games. THQ Nordic Company. Item 42. Вы посмотрите, как поднялись, блин, инди-трейлеры вообще. Все красиво, богато. Многие стали использовать живые съемки. Я помню эту игру. Да, Paper Cut Mansion. Мне немного раздражает такой арт-стиль, конечно. Он смотрится очень грязным. И она уже вышла везде просто. Так, он же сейчас начнет вандалить. Битбоксит в стену вообще. Вы посмотрите. Чувак явно делом занят. Всегда тоже так делаю. Начинаю орать. Выхожу на улицу, начинаю битбоксить в стену.
Так, они сейчас, наверное, встретятся. Тут пойдет разрисовывать стекло, этот пойдет битбоксить в ту разрисованную стену. Красиво. А, и вот наконец-то игра. Что? Это ритмический файтер? Что? А что делать надо? Ебануться просто. Подождите, давайте еще раз на геймплей посмотрим. Подождите, это лучший геймплей этого вечера, дня, утра. Ой, мне аж плохо стало, господи. Wow, Mr. Cool looks divinely elegant. I've never seen anything like Ой, мне давно так плохо не было, чат. Ой. Ладно, мотаем вот это. Ой. Это игра для стримеров. Чтобы стримеры позорились в прямом эфире. А прикиньте, еще надо будет это вот напердывать с микрофона. Вообще ж кайф. Боже, фу. Слушай, нет, я еще пока не отошел от той игры, чтобы начать комментировать вот эту. Блин, вот такое я хочу. Там, кстати же, вышла игра от создателей Инсайда. Как же она называется, господи, все время забываю. Ну, не от той же компании, которую Инсайд сделали. Там чуваки ушли и сделали собственную. Надо в нее обязательно поиграть. Ну, конечно, не на релизе, а на распродаже. У нас сейчас Call of Duty, вы же понимаете. Да, Саммервиль называется, точно. Спасибо, Ребист. Вот такие трейлеры я уважаю. Вот такие трейлеры — это богато и красиво. Ты сидишь и смотришь, как в эту игру играть, и нравится тебе в это играть или нет. А вот этот кеке. Боже, плюс 5 brains. А, Саммервиль в геймпассе будет, ну вообще красота тогда. А, выйдет 15 ноября. Подождите, а почему я читал новости, что она вышла? Наверное, я в жопой новости читал. О, в геймпасс так вообще красота. Значит, поиграем. Monster Loves You. Все равно не понял, что делать. Это визуальная новелла? Непонятно. Картинки красивые, геймплей непонятный. А, вот сейчас нам еще разъяснят, как в это играть. Хорошо. Something smells delicious. For a moment, it's the only thing you can think about. Gory, your friend. Old pirate, it's good to see you. You're smelling gory and he's dripping with flavor.
Now, normally I would be able to sort of get a hold of myself, but I do not have enough brains points left in my head to do that. So I'm going to have to tell him, okay, well, I admit, my hunger's controlling me. Now, calm, friend. I have some slime, but what you need is a ruthless interrogation of your inner self. Oh man, I just want to ask him for the slime, but again, not enough brain power, so I'm going to tell him that I'm going to serve him as his servant forever if he gives me the food. That would be nice. Maybe someday. He reaches a slim arm through the crack, holding a goblet of slime. Я ничего не понимаю, что происходит. My failing self-control. So you found that you have grabbed his savory-smelling arm without trying. Okay, there's my monstrous instinct, and they're I'm really fighting against my brains. Знаете, в чем проблема в этом интерфейсе? В том, что надписи выглядят более яркими и активными, чем кнопки. Я бы нажимал на надписи вот на этой картинке, то, что вот сверху, а слева, потому что она нарисована серым, для меня это интерфейсно говорит, что это не активная кнопка. Вот почему я не понимаю, в чем проблема. Да, еще красные надписи на красном фоне слева. Очень круто. And I think I just ate him. You pull, and Gory's paw comes completely off. Chomp. So good. Это было очень странно. Вот это бомблей-вол. Кайф. Медведь сожрал женщину. Смешно. Он писает. А про что игра? Это нам надо. Какого-то бомжа из мешка выдавил. Сам в мешок залез. Кайф. Я предлагаю на этом завершать наш сегодняшний стрим, потому что лучше уже ничего не будет сегодня показано. Если бы что-то будет лучше показано, я выпью еще стакан пепси. А так это уже третья часть, боже. Hey everyone, this is James from Goldfire Studios, and I'm the director on Arctic Awakening. We are so excited to be a part of the Mix Showcase this year and to be giving an exclusive look at some new gameplay. Я помню этот ролик. Ну, не этот ролик, а эту игру. Hey, it's me. Still kicking? Come back if you read me. You finished with your beauty sleep? You know I don't need any help in that department. In Arctic Awakening, you play as Kai, an ex-Navy pilot who crashes in the remote Alaskan wilderness and must journey to find his missing co-pilot. However, the icy conditions will be the least of your worries, as you'll encounter various mysteries hidden amongst the trees. You'll also be facing the elements with only a court-mandated therapy robot, Alfie. Firewatch 2.0, ну, возможно. Выглядит так, как Firewatch, в смысле геймплейно. Ходишь, шатаешься, говоришь с кем-то по радио. Но тут еще, правда, есть второй твой спутник. Не знаю зачем. Through dialogue choices and the actions you take, that can all change throughout the course of the adventure you'll go on together. I wonder if I could wire this into the plane's radio. What do you think we should do? You shouldn't confuse Alfie for just another robot along for the ride. Alfie is a full-fledged companion character who will aid in your journey in countless ways,
from accessing unreachable areas to helping solve various mysteries that you'll encounter. You're both lost out here and will have to work together to find your way, both physically and mentally. My goodness. Что-то я пока ни одной игры не промотал, прикиньте вообще, как хорошо. Стрим уже идет 30 минут, а я еще ни одной игры не промотал. И я 2 раза чуть не умер от смеха и от непонимания, но уже хорошо. Хорошее начало, хорошее шоу. Мне нравится. За что я обожаю микс. Столько эмоций. Господи. When Arctic Awakening releases on Steam and consoles in 2023. Until then, be sure to wishlist on Steam. Сидор, ты такие вопросы не задавай. Ты никогда не знаешь, где тебя застанет запись геймплея и сколько людей этот геймплей записывали. Эксклюзив. Hey there everyone, great to meet you. I'm Pip from No More Robots, and I'm here to chat to you about one of our upcoming games, Spirity. Spirity is moving to the countryside to write your book, but things take a strange turn when you drink some of the local tea and start to see spirits. Да, некоторые паузе. Запаузи еще раз, братан. Кошка. Once you can see them, it's your new job to find and remind the local spirits of who they are, before heading up into the mountain to run a bathhouse just for them. If you've already played our demo, you might have met some of our spirit friends already. If not, I really highly recommend it. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. As you become both more spiritual by donating to the local shrines and friendlier with the townsfolk by chatting to them on the regular, they start to reveal that not all is as it seems in your new home. The townspeople's problems will lead Любишь такое на свече гонять? and solving their problems. Но вообще выглядит прямо Господи, как же по-русски? Релаксация, господи. Спокойно, скажем так. That's not the only thing you can do to fill up on inspiration for your book. The townspeople all have favourite hobbies that you can join them in, from cooking up great food to singing karaoke. Or maybe that should be wailing karaoke. Расслаблю, господи, спасибо тебе, Айка. Like fishing, digging for treasure, and bug catching. Топ-топ-топ-топ-топ. In fact, бекон нарезать ножницами. we've just made a leaflet for you to be able to track them all on. So, here's a quick sneak peek at that. Что это такое? However you decide to spend your time on the mountain, we hope you have an incredible, incredible time. Look after Wonyan for us. Wait-ni. Я сейчас засну. Ладно, дальше. Волта, что? Веган-вампир? Так, подождите, мне надо отойти в туалет. Я это не могу просто так перенести. Сейчас вернусь.
Так, я вернулся и готов дальше радоваться. Don't starve together кек. Хорошо. Ну, вообще похоже, да. А может, это та же команда, либо просто хорошо притворяется. Буду лишь DLC обитель дядя. А я не знал, что... Ой, у обители зля есть DLC. Какой у меня будет костюм на Хэллоуин? Да у меня не будет никакого костюма. У меня, кстати, есть костюм, который из игры в кальмара, который я забрал с последнего геймроста. Он у меня лежит в шкафу. Вот, может быть, его надену. В офисе вроде что-то будет. В понедельник, насколько я помню. Прям начнем гулять с понедельника. А у дочки сегодня надела плащ. Мы сделали ей красивые брови. И такие в виде розочек. Знаете, как вот мексиканские рисуют. Типа на День мертвых. У нас были наклейки. И она надела когти. Такие длинные. Вот сейчас я ее в школу отвозил. А у жены не знаю. Ладно, вы все-таки здесь видеоигры смотрим. Смотрите, какая видеоигра. Подождите, знаете, что это? Это Mushroom Wars. Серьезно, кто-то сделал Mushroom Wars про космос? Боже. Серьезно, это Mushroom Wars. Только хуже. Казино механики в игре. Вообще кайф. С карточками. О. Ну тут прям вообще все бинго. Тут они, короче, карточки в виде, по сути, ну, скиллов перефигачили, чтобы противнику мешать или себе помогать. Но это же баланс весь ломает. Не, подождите, я не хочу это скипать, я хочу разобраться, что они сделали хуже, чем в грибных войнах. И плюс, смотрите, вы видите черные полоски по бокам? Знаете, что это означает? Это означает, что они делают под планшеты. Эта игра не для компьютера. Хотя там мышкой надо управлять. Это изначально мобильная игра. Либо это порт с мобильного. Серьезно, это игра под айпадики. Нет, ладно, я устал, я уже понял, что это. Have you ever felt stuck writing your theater play? Well, those days are over when you play Once Upon a Jester, a game about improvising your own theater show. Verbonte avond, and this game is coming to the Nintendo Switch. Check out our new trailer here. Это же голландцы. Я их узнаю по прононсу. Экшн-шмэкшн.
Once upon a jester, join us on a musical adventure. No matter what, we're gonna stay together. When we get on stage, we'll become what we love in our show forever. With you, I'll travel all the land, sock and jester till the end of the show. The curtains close, but backstage I will be with you. I'll travel all the lands, sock and jester till the end of the Once upon a Jester, game by Bonte Avond. It's about the start. Они либо бельгийцы, либо голландцы. Ну-ка, Бонте Авант. Бонте Авант. А это музыканты на самом деле. Подождите. Че? Да, Нидерландах, серьезно? А где они находятся? Они музыканты, по сути. Это студия, которую сделали... А где они находятся? Тут у них, короче, есть музыка. Хз, не написано. Так, пресс-кит. Musicians. Город, напишите мне, пожалуйста. Я хочу в гости к вам съездить. Хз, ладно, потом посмотрю. Обернись, да. Ага. А вот это я помню тоже. Багет. Le Baguette. Сколько секунд пройдет, когда здесь начнут писюны рисовать в этой игре? Паспорту 2. Паспорту, кстати, где ты? Где ты, паспорту? Я тебя призываю. 130 years. И не пришел сегодня. This ship is our cradle, our home, and our grave. Что-то Space Quest. Nobody alive today will see the end of our mission. You can imagine how that makes some people feel. We all still try to do our part. My job is to keep the peace. Насколько готовы все эти игры. Там обычно в конце трейлера каждого пишет, что им нужно, когда релиз, либо что у них там демка есть. Если не написано, то этот трейлер был запущен зря, деньги потрачены зря. Вот. Выходит в PC и консоли в 2023 году. Уже есть странички на Гоге и на ПК. Давай, на Стиме. Так, ладно, мы это мотаем. Welcome to Bubblegum Galaxy, a new game from Smarter Club. Bubblegum Galaxy is a cute building strategy game about rebuilding the galaxy by designing planets tile by tile. You play as Hako, a young planet architect. Кот в будке. Кот в скворечнике. Вообще. Alas, it won't be easy. Очуметь. This array after the interdimensional universe server crashed, deleting the majority. Вместе с пристает. Using her trusty computer and the planet designer's results and software, Hako will have to design new planets to rebuild what was lost. Planets are built by placing hexagon tiles on a grid. The quality of the design is evaluated using a score value, and to get more points, you must place tiles with matching edges and colors together. Так, ладно, мы это промотаем. Вот это выглядит, конечно, забавно. Но геймплейно мне это совсем не нравится. Я в это точно играть не буду. Это сложно. Hi everybody,
My name is Thomas Sala, and today I'd like to introduce you to Bulwark Falconeer Chronicles with just a bit of straight gameplay. So let's get into it. Bulwark is all about massive fortified settlements. I've already seen one over here, and one of the two ways you do this is by flying around with your little surveyor, which can build wood mills and stone quarries and unlock resources for you. Управление кораблем интересно. Ты задаешь ему вектор движения, а он там уже за счет инерции, он уже там сам разбирается. You can build anywhere across the map, anywhere you want. It's a free-form builder, and you can use those towers and walkways to connect up your resource operations. Stone quarry. There's no numbers game here, but resource access is important because when you have access to stone, you can upgrade your towers to stone towers and build stone walkways and stone foundations, which allow people to build nicer houses. We can go further by adding a trade route. Simply build 2 harbors and assign a specific captain. Each captain is unique, and unlocking them through little stories is part of the game. In the distance, we'll now build a mining operation and connect the endpoint of that trade route. Many towers and walls built and connected to a mine. Очень круто. Темновато, конечно, очень сложно рассматривать это все. Надеюсь, тут будут разные погодные условия, потому что мне вот эти погодные условия не очень сильно нравятся. Later on, you'll be able to assign commanders to them, which will build also units, because this is the world of the Falconeer, which is also quite a dangerous place. So part of Bulwark will be defending your settlement from raiders and enemy factions. Залипательно. That is a quick introduction to Bulwark, and I hope it's been enlightening and inspires you to follow the development of the game. Булварк. Релиза нету. Понятно. Ура! Я не знаю, что это, но это... О, это же этот. Это же этот. Ну, вы поняли. Это же этот. Капусту выращивать. Грядки вспахивать. Да-да, Стардювели. Quasimorphosis is a dark roguelike RPG set in the far future. You command a private Это хайп-трейн сдает. taking on missions all over the solar system. It is up to you to explore the solar system, survive unforgiving combat, and unravel the secrets behind demon invasion. Now, a little bit about the development progress. We are working on a Привет, Англив, спасибо. Тебя также с моим прошедшим днем рождения. Planets and natural satellites. That's the grand scene where the main events of Quasimorphosis will unfold. The player controls a spaceship that is both a means of travel around the solar system. Мне это что-то напоминает. The private military company they're a part of. At the moment, we're in approach to Venus, the location of our next mission. The spaceship HQ management involves compartment upgrades and crew management. We can clone, equip, and assign our PMC fighter to a mission. Every assignment has a briefing and a chain of internal events that affect its progress. The events are not mandatory. Когда я работал в Ферокрафте, у нас была игра такая же.
Роглайковская. Ну, по сути, она была омажем на Doom. We've increased station tile size, reworked the player and enemy rendering system, and increased the number of Здесь то же самое. Блин, как же она называлась? Сейчас вспомню. Which affects the gameplay significantly. Now you stay unseen if you're careful, and get ambushed by your enemies if you're not. We plan on releasing Quasi-Morphosis into early access in the middle of 2023. Be sure to add the game to your wish list, and keep track of all the news and the release itself. Амогус? Амогус со снайперкой, смотрите. Ну какая ебака. Receive Early Access 2020-15 November. Hi, we are Behemoth and this is our new game Novalands. Novalands is an island management and factory automation adventure. А, тут прямо игры от Hyperrain пошли. Your mission on this newfound planet with high chance of being the next big source of energy that Earth needs so badly right now. The game is a relaxing adventure that starts with you collecting resources, exploring, and crafting new materials all by hand. This will make possible so Нет, у меня весь экран захватывается, это просто трейлер так странно сделан. starts to change the game completely. One of the first technologies to unlock is your ability to create and configure this charming little bot. Как будто его немного зазумили и забыли отзумить. Was a hard labor Там текст не влазил. and engaging task. It's very satisfying to watch them work. Может, ошибка редактора, который это впердоливал. Give them a material to search and collect, and then set Когда же пойдут аниме и карточные игры? Не лечу, ты об этом узнаешь по быстрому скипу. It would basically move collected materials to where they are needed. For example, it would take copper ore from the deposits and put it in the furnaces. The blue one is the fighter. You can put it on hunting mode to attack aggressive creatures that may be disturbing the other bots. You may have Солнечные панели, смотрите, это я. They have different Они minerals, вот тут. fauna, and flora. That way, when you unlock new islands, you are sure to find new discoveries and possibilities. Another thing that will help your journey tremendously is the people you find in your path. Some of them will open mysterious quests, others will join the crew on the encampment island to work on unlocking upgrades. Не, ну это слишком сложно для меня, я это промотаю. Игра, конечно, красиво выглядит, но ой, мама. Is already available to be wishlisted. Ah, and one last thing. Play Novalands Emilia's Mission for free right now. Демка? Кайф. Корова и гуся. Так, дроны. А что нужно делать? Это Яндерс симулятор, что ли? Так, не лечу, ты хотел карточки и аниме. Смотри. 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 Я не промотаю, потому что я пытаюсь понять, на какого хера здесь дроны вообще, и что происходит. И почему надо птиц фотографировать. Я ни одну механику не понимаю. Я слишком стар для этого дерьма. Вот
Кто-нибудь понял, что сейчас на экране происходило? Sunnyside. Welcome to Pixelshire, the perfect getaway from the hustle of busy living. Whether you want to farm, Еще один Stardew Valley. fight monsters, craft, mine, А давно вы Streets of Rogue анонсировали? Почти месяц назад, в начале октября. this adventure has plenty to offer. So sit back Разработчики из Японии. Неизвестно, ничто не указывает на это. as we explore together the wonders of Pixelshire. While making your first steps in the town of Pixelshire, you'll meet Eva, Jack, and all the other inhabitants of the town. Open your heart to them and help them with various tasks to gain their trust. As you increase your friendship with each of them, you will unlock new valuable skills associated with each of their professions. But skills aren't the only benefit. Не слишком много пиксельных игр, а мы, напоминаю, мы смотрим инди-игры. Это фактически синонимы. Speaking of building, Ладно, я устал это смотреть. Это все, это не мое. Надеюсь, не ваше. Выглядит очень красиво, но, блин. Если поставить два скриншота рядом вот этой игры из Stardew Valley, to keep up with the latest. человек типа из 10 скриншотов не угадает 8. Hi there, and welcome to Super Mini Mart. Let me tell you about our cozy. Короче, это, блин, секция менеджментов и ферм. Perfect little supermarket from scratch and turn it into a thriving community business. First thing you'll want to do is to set up shop and get to stocking. What items are you going to sell? First impressions count, so make your store pretty for your new customers. Your patrons are to know their needs, hopes. Congrats! It's up to you to decide the look of it. If you get a farmer favorite. Ладно, это мы мотаем. Супер мини-март. I write this journal for those who seek knowledge, for those brave enough to change Последний алхимик. forever. It's our job to conduct risky experiments. Это ж Potioncraft, только сложнее. To live and learn from the land. Craft extraordinary potions. Если еще рядом Graveyard Keeper поставить. Забаню, сука. Прям сейчас забаню, сука. Иди сюда. I found the Agari are rather fascinating creatures. Не смей трогать святое. But the world of alchemy is not one to take lightly. Exploding essences, risky experiments. One wrong move could blow your mind, literally. I will stop at nothing to restore alchemy to its former glory. For now, I remain the last alchemist. Такое ощущение, что большинство создателей игр, не только на визуале, делают пиксельные, так еще и на сюжете геймплея. Это слишком общее утверждение. Запомните, мы смотрим не игры, мы смотрим трейлеры. Еще надо уметь трейлеры делать. Это тоже большой скилл. Не все умеют. Spikewave. The very point of this is to run a trial version of a possible future. This thing's frightening. It's a deep machine learning virus and highly compatible with more. And just like a human body won't have an immune reaction to one of its own cancer cells, more can't see red as abnormal. Dr. Liu is leading the effort, but even he isn't fast enough. The virus that she calls Red has already taken control of the robots we built in here. Doctor, wait! That genie is infected with the red virus. Just hang on. I'm coming.
unleashing something like more would be a civilization-ending event. Нет, по секрету не расскажу ничего. Rated mature. Let me tell you one of the many stories of the land of Bramble. A tale of a woman both beautiful and deadly. Так, Брамбл. Горный король. Дети. А это можно на Твиче? Странные вещи. Они жопу показывали ровно 15 секунд. Еще одну. Боже. Eventually, the villagers had enough. They took all the dark-haired women of a certain age and put them on trial for witchcraft. They started to execute them, hoping to find the right one. Yet men kept disappearing during full moon nights. Вот эта история. The villagers grew more and more desperate and burnt down a large area of the forest in the hope of finding this strange, beautiful woman, but to no avail. The villagers had lost themselves. They killed their own mothers and daughters. They burnt down more of the forest that had served them with resources. Then one night, when the moon shone at its brightest, 5 brave men took matters into their own hands. They put on their coats and walked into the burnt forest to hunt for the woman with the dark hair. Beautiful woman standing in a clearing. The men were instantly enchanted and followed her deep into the forest's heart. When they were close enough to touch her, she transformed into something monstrous. Так, а почему это плохо? Them up in the trees and drew strange powers from their still beating hearts. And no one would ever see them again. I hope that you enjoy this grim tale of Skogsrået. She is just one of the deadly beings you'll meet on your journey through the land of Bramble. А, я вспомнил эту игру, господи, ее показывали уже. Просто нас... Блин, нельзя, слишком много истории уделили. А в игре этого не будет. Тебя обманули, ты купился на маркетинг. Чернобылайт Season 3. Это вам вместо сталкера нового, это вместо второго сталкера. Вот в это должны играть. Любители всякой мразоты. Да-да, я вот только сейчас тоже узнал, что там есть сезоны. Сталкер 2 Лайт. Неплохо. Это звук всратый какой-то. Это очень странный трейлер. Игра мало того, что выглядит некрасиво, так еще плохой трейлер. Ну как так-то? Опять крепата для детей. Уберите детей от экранов вообще, пожалуйста. I shall not be afraid of the terror in the night. Твою ж мать.
Это же ФНАФа-подобное. Бля, крепота какая. Отец Григорий с дробовиком. Он себе ключ в глаз воткнул. А, она уже, да, доступна. Gary loves you. Старт. Ха-ха, смотрите, я ошибку заметил. Смотрите, здесь начинается это самый слэш обратный, старт, а потом слэши прямые, как так-то. Начинаешь на винде, продолжаешь на линуксе. О май гад. Ладно, пропускаем. Это китайский же, да? О, это все, я понял. До меня наконец-то дошло, что это пошла секция хорроров. Боже. Но я этого у блуверов насмотрелся, спасибо. Не хочу больше. Страшно, вырубай. Нет, сидите, смотрите. Наконец-то игры пошли. Психологический хоррор. Весной 23-го. Эксклюзив. Телефон. Загружаем бесстыжий промоушен. By the way, it's available on PC now. Симулятор? Что это? These disappearances are getting out of hand. The police reports show a linear growth at the start, but over the past few weeks it's growing exponentially. I've been digging through the files and I noticed these symbols. It's like an omen. У меня нет никаких эмоций по поводу происходящего на экране.
Ну, это жанр FMV, но только здесь он с процедуралом смешанный. И я не знаю, как правильно этот геймплей называется, когда тебе в телефоне надо копаться. As a fan of survival О май гад. candy, Evo Tinction is looking sick. No Return has those Japanese Акулка. Publishers who are games. Dates and reveals. Dates and reveals. Let's get it. Graffiti Games. Оу. Это пошел маленький микс из просто трейлеров, у кого денег не хватило. Но этот турнип 1000 раз уже показывали. Нет, это прямо целый блок паблишера. Денег у них хватило, ладно. Беру свои слова обратно. Вот это heavy metal. Пусть. Кэчер Кипер. Ну кто там Гравьярд Кипер любит? А тут есть Кэчер Кипер. Нужны деньги. Надо гладить пингвинчика. А он точно смотритель? Приюта для животных. Ладно, мы это промотаем. Это слишком сложно для меня. Игра про репку. Но я ее вижу чуть ли не на каждом миксе уже последние года два. А она еще не вышла. Ладно, мы это промотаем. World's worst handyman had That was a lie. Rob happened to a world new race Delta. Мировая премьера. Сабвей серфера в виде крокодила. Спасибо. Блин, знаете, в чем проблема этой игры? Крокодильчик слишком маленький.
не видно его вообще ничего. Вы видели Subway Surfer? Там столько такой Subway Surfer, что он на полэкрана. И на него приятно смотреть. Его видно, когда он жрет все это. А здесь крокодил маленький. Это проблема. Увеличьте крокодила, то есть такой совет от паблишера: увеличьте крокодила в 3 раза. Это фидбэк на пич пришел. Тогда поговорим. Не, ну серьезно, почему они так мельчат? Чё крокодил такой мелкий? Из холодной воды. Клянусь, обычно крокодил у меня больше. Я просто волнуюсь. I'm showing Sailblazers, a multiplayer shopkeeping survival game. So I've already created a character to speed this up, but you can make a new one that looks like you. О боже. Лысый чибис. So it's similar to Valheim and Grounded and Raft, where you can make it your own server with friends. You can build something together, have a save and load. But one of the cool things here is you can also bring your own inventory items. So боже. friend Jonathan join in. He helps me QA the game. Сразу в экшен вообще. Взял корзинку. So right away you can see that you start out with a little bit to get you started with the shop. So this game is about shopkeeping. You'll want to hurry up though, because at night things come and attack you. So as with a lot of survival games, что нахрен происходит на экране? So if you see, each item has its own attack set. Like this. Он дерется с деревом. Вот это комбат просто. Получай, бамбук ёбаный. Longer hit string. You can dash, cancel, you can jump attack. Got you a sword. You can charge. There's the sword. You can do this like Японский господь. much slower. Технично кувырком ушел от куста. Да-да. Я вам покажу, откуда это дерево собиралось напасть на мой лагерь. Боже. So even with the basic starter stuff like axes, you can choose between a cleave, charge, you can dash, cancel. Серьезно, что ли? Господи. Знаете, в чем проблема? Это как будто, знаете, когда высоколевельный игрок показывает, как играть в игру тебе. У тебя голова через 5 минут уже пухнет от вот этого акробатизма. Но смотреть на это очень завораживающе, потому что это так странно. See a lot of items assorted here. They're all pretty useful. But a pretty advanced AI simulation where they have their own needs. You can only see what's relevant. А деда побить можно? And as you can see, I don't have a very popular shop, so nobody wants to check it out. Короче, он слишком быстро все делает. Вот смотрите, никто не успевает вообще, что происходит на экране. Я понимаю, что он умеет играть в свою игру, но что, блядь, происходит вообще? Ему даже самому скучно играть в свой проект. Ну, то есть он настолько скипает вообще абсолютно все, он как будто для себя играет. Не, так нельзя делать. Даниэль же мне сказали, что вышло DLC, но сами понимаете, тяжелое время выхода колды. У меня уже все расписано. And play your instruments. Today, we're going to show you what the game is all about. Let's jump into a race. Tray Races is all about getting from the top of the dunes to the bottom as fast as possible. Since every slope you'll come Mario Kart для непонятных наркоманов.
From the very first prototype, we had so much fun trying to find the best route through the random tracks to beat each other's time. In order to encourage that playful experimentation, we decided to split the race into 2 phases, the practice phase and the final race. We really wanted the gameplay to be easy to dive into, but still have plenty of room to improve and express your skill. As such, there's a bunch of ways racers can perfect Нет, понятно, что это не Mario Kart, потому что у тебя, во-первых, не машинка, и у тебя езда с горки, по сути. У тебя трасса постоянно нисходящая. Ну, это я так сказал. Паш, не разбирайся в этих ваших Марио Картах. Where players take everything they have learned to nail the last run and reach for the top of the podium. Will you be the fastest racer? That's a brief look at how Tray Racers works. Tray Racers, Ray Tracers, blin. To make it as easy as possible to get your friends together and play, the game will be releasing for free next year on PC and Switch. But if you can't wait to play, then check out the Discord, where you will be the first to know about future playtests. А она бесплатная выходит? Ну понятно. Когда ты отчаялся. А на чем они зарабатывать собрались? The ground cracked. The ocean roared, and Strandville was lost in the deep. Grandma says that this is our haven, that the lighthouse keeps us safe. But a part of me wants more. I keep picturing the world that used to be down there, right under my feet. Чтобы на скинах и досках зарабатывать, там должны были не вот эти вот уроды кататься, а должны были анимешные девочки постановые. Я знаю, как игры делать, отстаньте вообще. И как их продавать, и что нужно людям. Людям нужно аниме девочки на стиральных досках с горы. Wavetail. 12 декабря. Ух. Жесть. По-моему, я слишком стар для этого дерьма. Не буду отменять колду, эта игра еще не вышла, поэтому придется в колду полгода играть в ожидании. Это же Гарри Поттер. Возможно. А вот добавят в колду аниме девочек, идеальная игра будет. Да блин, как будто вы первый год живете. В колде всегда есть аниме девочки. Аниме скины. И вот это вот все. Аниме скины на оружие. Там все нормально с колдой. Колда чувствует себя в безопасности. Там люди из года в год понимают, что нужно делать. Робот-пылесос. У нас тоже недавно игра выходила про робота-пылесоса, только он был убийцей. Justice sucks.
А здесь добрый робот-пылесос, который цвет кирпичами розовыми. Интересно, кстати, как? И не только розовыми. О. Да, кстати, почему нет ретро-шутеров? Не знаю, это сложный вопрос. Может, еще не добрались? А сколько там? Сколько он идет? Уже 1:40. Скоро закончится уже, кстати, ивент. Еще полчаса примерно. Нужны ретро-шутеры. Иначе Сидор заскучает и уйдет. А, это хайп-трейновская игра. Я не помню, как она называется. Помню, меня бомбило. Был, короче, миксовский ивент, в котором они показывали трейлер, в котором рассказывалось про то, что нужно убивать нацистов. И это было прямо то ли в марте, то ли в феврале. Нет, то ли в марте, то ли в апреле был предыдущий ивент от Микса. И это так кринжово слышалось, господи. А сейчас они перестали на этом акцентировать внимание. Они еще эксклюзивную эпику продали. Окей. Ух. Ну, это красиво. Хороший трейлер, молодцы, умеют делать. Еще одна игра скипер в названии. Да, но герой, кстати, теряется в бою. Ладно, с этим согласен. А вот вам игра про петушару. Потому что вы это заслужили. Игрокам разрешили кукарекать. Не надо вообще ничего комментировать, надо в шутки из чата воровать. Идеальная стратегия. Спасибо. Сидишь, короче, читаешь шутки из чата. Становишься популярным. Как вам такое? Вау. Гуфовский так свои стримы ведет. Это правда. Ну боже, он буррито. Я бы так его и съел. This ends atop the megacity. With the Sokhan's head in my hands. My name is X. Lieutenant, we're engaging a hostile slave unit! Just stop him! He cannot be allowed inside the heart! Incoming hostile detected. Die! You won't even be a footnote in my story. Боже, вот это ноги.
Я бы хотел себе такие ноги. Do not stop. Go on. You and your tainted slave. No more games. Come now, little devil. Akatori is a Metroidvania set in a fantasy world with beautiful and vivid pixel art, intriguing storyline, and unique game mechanics. By exploring the deep connection between our heroine and her weapon, we want to understand how far we can go with that. The first step in this direction is staff jump. Early prototype. Throw her staff underneath herself or into a wall and Ой, не-не-не, подождите, вот зачем делать трейлер, когда у вас ничего нету, кроме базового геймплея? Can I climb up there? То есть, ну, это просто неинтересно. Hell yeah. You can also use this in combat. Even without the staff in hand. По-моему, рановато начали игру показывать. This flexible system allows us to create many different situations, both in combat and in platforming. That's all for now. Thank you. Так вот он сказал, типа, эта штука позволяет сделать много ситуаций. А ситуации не показали. Она ходила, бросала палку, втыкала в стену. И все, и убила две козявки. Нечего тут вишлистить. Здесь игры нет. Рано. Идите, делайте домашнюю работу. Пошла секция метроидваний, кайф. Они за это, подождите, они за вот этот трейлер заплатили $500, просто чтобы его показать. Понимаете, насколько люди хотят показать early геймплей бросания палки? What the fuck? Люди, что с вами не так? Don't you know, all change is progress. А потом тебе после бросания палки показывают вот это, и ты такой, вау. Пожалуй, не буду вишлистить палку. Hi, my name is Rashid Hassani. I'm from Morocco and I'm a game designer and lead programmer at Little My Для меня, может, $500 и деньги, для них один раз в магазин сходить. Мне тоже один раз 500 евро в магазин сходить. Смотря в какой. A 2D pixel art Metroidvania in a world inspired by Moroccan culture and spiritual tradition. Ну, то есть, смотрите, вот здесь уже есть что показывать. Здесь есть геймплей, циферки вылетают. А там палка вылетает. Боже. Like the stories of Bokhansha, the boogeyman of our childhood. A strange man with a big bag filled with candy that used to lure kids with candies to kidnap them and take them to witches so they can use them for rituals or eat them. История про похитителя детей, который им предлагает конфетки. Вы чё, алё? 2022 на дворе, нельзя такие истории. In the game, you play as Yuba, who lives in a village called Chiziri, located in the heart of Amazgash. A treasure hunter and explorer who travels the lands in search of ancient relics. Yuba is also a Gnawi, a magician that can heal his surroundings from negative energy and drive out evil, with his music marked by low-toned, Чувак на басухе нарезает. played on a skin-covered lute called Gembri. During a routine job, Yuba discovered an ancient necropolis, where he encounters Mira, a mysterious jinn who seemed to be amnesic. Yuba agrees to form a spiritual bond with her and help her regain her memories. Together, the pair will begin a journey to uncover the secrets of Mira's past. Of course, in their path, they will meet new friends and deadly enemies, while they track down ancient weapons and priceless artifacts, battle against mutated creatures and corrupted spirits, and learn the truth about Mira and Amazgash. We've been working on Mira for a little over a year now. The mechanics and overall gameplay are inspired by games we loved playing while growing up.
We wanted to create a diverse combat system inspired by the games in the Metroidvania genre. It's all about allowing the player to choose between different ways to tackle each encounter. Ладно, я не могу на это больше смотреть. О, вот это слишком затянуто. О, какая улитка. Solving puzzles and fighting. As in any Metroidvania, classic traversal abilities such as the dash and air dash and double jump can't be missing. Не, ну это ладно, слишком много. こんにちは。私は忍者お題の開発。忍者お題。このゲームがどのようなものかを紹介します。忍者お題はスピードと独特な操作性を兼ね備えた 2D アクションローグライトです。Боже, сразу видно, что японцы делают. Посмотрите, что на экране происходит. На экране происходит все. Абсолютно все. ゲームパッドだとアナログスティックを倒してボタンを押すとその方向にジャンプをします。空中で敵に当たると自動でЧто происходит? またボタン長押しでより大きくジャンプし攻撃力がアップします。一瞬の判断が要求される致命的なトラップや敵の攻撃をかわしながら攻撃。さらにあなたの腕が試される悪夢のような巨大なボスも登場します。Нет, я тоже на это смотреть не могу. Мотаем. 来年の予定です。ありがとうございました。О, это ж черепашки. Ладно, это мы это мотаем. Ой, скучно. Некро что? Баунсер. Господи, с трудом прочитал. My name is Andrash, and I'm the developer of this game. You can see me in the corner playing the game right now. This is a roguelike game where you play a necromancer who works in the dungeon club as a bouncer. You'll go around the club and get rid of unwanted guests, which just basically means you'll have to fight a lot. You'll encounter different enemies, unique game types in every room, and of course, some awesome boss fights. You can see me fighting the first one here, the Scarecrow. It's the easiest of Красивый логотип не для того, чтобы его читать. Смешно. Не для вас оно было нарисовано, а для меня, для себя. And here is where the game will really start to challenge you. You'll encounter a different set of enemies on every Такой странный bullet hell. more challenging than the last. Here you can see me in one of the more Для bullet hell герой очень медленно двигается. try to get as far as possible to increase the quality of your relic reward. The game has over 200 relics, each with unique and interesting effects that are just ripe with combination possibilities. Add that with different abilities and outfits, and you should get a lot of different things to try. I'm playing the first outfit, which is just a base outfit. Окей, ладно, мотаем. Here to make the ability Мы тут все поняли. Я уже уставать начинаю, просить, пожалуйста. master it to fight. Leave you all. Дизельпанк Adventure. На ПК и консолях. Качает.
Oh, I didn't get it right up. Yeah! Blue wins. Ready. Oh, that's nice. Looks like you high-fived. Yeah. Woo! Oh, okay. Ready. Fight. Так, ладно, мы это мотаем. Я уже устал это все смотреть. Biota Swarm. Hello, everybody! I'm standing in for Ivan from Small Bros Games, and I want to give you the first look at gameplay from my upcoming game called Biota Swarm. Every mission starts from the campaign map that is your main hub. The levels will be randomized at the beginning of each campaign. This will guarantee an always different experience at each run. The player will have to make their way through different maps to reach the final boss fight. In Biota Swarm, each mission will take place at a fixed screen filled with pixel art obstacles, items, and of course, enemies. The main goal is to survive. Так, ну кое-что надо еще по работе немножко сделать. Так, кто сегодня придет на подкасты? Надо вот на печи. And become more dangerous both within the same level, but also during the campaigns. During the game, you'll be able to unlock different characters with their own skills and then expand your arsenal as you play. Shooting in Biota Swarm is automated, as we tried to recreate the fast-paced bullet hell dynamic of games like Vampire Survivors, but in a side view and in a closed environment. Also, each weapon can be upgraded and stacked together with the others. To get new weapons, upgrades, and skills, you'll need to gather reward tokens by rescuing survivors hidden on the levels. Randomized campaigns, fast range of weapons, powerful skills to unlock. Нет, от малоизвестного издателя еще пока не были. У нас отдельная секция здесь. Fun and challenging to play. Thanks for watching. Она будет чуть позже. Извините, что я вас заставил вот это вот смотреть. Так, я это промотаю. Так, ладно. Ржуха с луком. Кайф. Это ж, по-моему, Равинейч издает. Они вчера у нас в подкасте были. Ой, тут даже деревья рубить надо. Потому что почему бы и нет? Ладно, промотаю. С этим просто все понятно. Плохо, что наратора нет. Ну ты сидишь, смотришь и... Очень долгий трейлер. Я уже все понял про эту игру. И, кстати, в конце не показали, что это за игра. И кто издает.
Так, а почему бот у меня? У меня бот, что ли, не работает? Я пропустил, кто там зафоловил. Спасибо, я не заметил. Спасибо. А, блин, бот сломался. Ладно, сейчас. Как это там? Из-за того, что скачу между платформами, постоянно боты ломаются. Вот, да, облачный бот. Он должен был сообщить в чат, кто подписался, чтобы я это безобразие прочитал. Hey, I'm Kyle, and I'm the developer of Farewell North, a game about a woman and her dog on a journey to restore color to the world. Да. The twist is, you actually play as the border collie in this duo, and from this perspective, your role is to help your human as she works through a personal story of loss. For the mix, I'd like to share a never-before-seen level with you all. Farewell North is set on a chain of Scottish islands, each of which presents a unique challenge. As we canoed to this island, we came up... Да, отпишите, подпишите нормально, теперь можно. Теперь должен бот работать. We're unable to do much about the rope. Чат алерты. But our human tries, and you can see she's having a bit of a hard time cutting through with her pocket knife. These dark elements represent her fears, anxieties, and frustrations, and they're not visible to her, but we are able to help her overcome them. Seeing as we're set in Scotland, a thistle should do the trick. Собака покрасила траву с цветочком. И мужчину. That's one down, one to go. The final rope is a... Или это не мужчина, это женщина, по-моему. Судя по фигуре. Хотя вроде это не важно. When an object shatters like this rock has, it's up to us to find a unique perspective to align the fragments and reform the object. The fragments show us the way, and we're off. Another of these dark elements blocks our path, but with our color source we're able to make short work of it. As you can see, we're now able to realign the fragments and clear the path for our human to cut the final rope. Farewell North is all about the relationship between these two characters. Тут собака управляет хьюманом. Кайф. Nature and wildlife play a big part in Farewell North, so many puzzles involve helping or even making use of wildlife to overcome obstacles. So I hope you've enjoyed the sneak peek of the latest level that I've been working on, and if you like what you see, consider wishlisting Farewell North on Steam to get notified when it releases. Thank you so much for watching, and I hope you enjoy the show. Farewell North. Блин, слишком медитативно. Нужно кровь, кишки. Все, что мы любим. Пошла, короче, секция медитативных игр. Кайф. Мы вот это вот будем сейчас под джазовую музычку. Нет, мне не очень. Я смотрю уже 2 часа инди-игры, мне уже не очень. Thank you all for coming and thanks for your patience. Let's give Nina the goodbye she deserves. Лесной квартет.
Hello and welcome to this special gameplay video for our adventure game Nova Antarctica. This footage is from a very early build. At the end we'll give you a sneak peek at how development is progressing. Nova Antarctica. Oh. As you can see, Antarctica is a very beautiful land, but it's also very harsh. In such an environment, survival. Блин, по-моему, слишком пересвечено. So you'll have to manage your resources and craft what you need. Here I'm collecting wood and minerals and crafting some things for the journey ahead, including fuel for the backpack. Картинка несочная. I've crafted a sturdy box from the wood I've collected, which I'm building conveniently at the bottom of this cliff so I can get up there, find some useful goodies and journey onwards. But not even all this preparation will make your adventure an easy one. In Antarctica, natural chaos is hiding behind every corner. Like this blizzard, which almost has me frozen solid. As well as struggling through the snow, running, jumping and scaling cliffs, you can also swim through the frozen waters. And here, I'm catching a fish for a certain little penguin I'm trying to befriend. А мог бы уже в колду играть. Правда, Пичпорту. Привет, кстати. Ты все пропустил. Где ты шлялся вообще? Негодник. Тут была целая игра, называлась Паспорту 2 называлась, а ты пропустил. And is now all alone. So we'll make friends and the penguin will join our adventure. You can also meet a wolf and a tiger and many other animals too. Having them with you will not only affect Может быть, нет, не знаю. So it's also worth seeing. На работе в телефоне играл, сидел. Это твоя работа так? Сидеть в телефоне играть? Кайф. It's still in development, but you'll already see that it has some visual upgrades and a new UI. Ты-то завтра придешь на колду? What looks like an abandoned village slowly getting buried by the snow. What happened here? Why is it abandoned? And what? Может быть, даже сегодня, я не знаю, у нас сегодня печи. Может быть, я на часик после них приползу, а может быть, я сериал пойду смотреть. Что привлекательнее, сидеть дрочить в колду или с женой посмотреть первую серию «Властелина колец» сериала? Hi everyone, my name is Noah and I'm creating a little game called Shumi Come Home. Shumi Come Home is a casual exploration game where you play as Shumi. Мы вчера досмотрели House of Dragons, и он классный, мне понравился очень. Shortly after getting lost, you'll come across your most important tools. Как не Пулектричка. Пулектричка мне понравилась. Несмотря на то, что мы ее смотрели с перерывом, она вполне себе прикольная. Я люблю, когда в сюжете постоянно какие-то случайные штуки происходят. И вне зависимости от твоего скилла, тебя потом, не знаю, что-то случайно происходит, а потом это все складывается и забавно. Ну тут, правда, совсем явные были такие моменты, но в целом я доволен. Shumi Come Home is a game you play at your own pace since there are no game overs or time limits. You can really take your time exploring different areas of the forest and you never know what you might come across. In order to get back home, you'll need to take on different adventures to get through whatever's blocking your path. Some of these might be simple, like collecting enough green crystals to make a trade, while others might involve some light puzzle solving or light platforming. As you freely explore the forest, you'll come across different mushrooms that can be found in real life. When you come in contact with one, you'll get an entry. Так, ладно, я это мотаю. Я уже на грибы смотреть не могу. I know you have thousands of questions, but you need to trust me. Listen. Don't do anything dangerous yet, okay? Серьезно? The plane for millennia has been like a paradise, but that changed recently.
His darkness is a bad sign. Можно в траве прятаться. And please come back in one piece, okay? I told you not to go alone. It's too dangerous for you. Hang on, Lux! I'm coming! I do understand why Asim was mad. Now that we finally have a new Lux, he is worried to lose you. О, жесть какая. Не знаю, мне неприятно смотреть на таких главных героев. Они вообще никакие. Им надо было какую-то индивидуальность. О, это еще одна голландская игра. In the game, you play as a schim, a creature that can only move in shadows. You got separated from your person, and throughout the game, you have to find your way back. We have been working on this game for quite a while now, and it's pretty much feature complete. We are now busy designing more levels and other content for the game. The latest feature I want to show you is the color picker. Every level in Schim only uses 4 solid colors. These colors can be reflected time of day, events in the story, and the mood of the level. During the game, you can pause and change this color palette. This doubles as an accessibility option for the colorblind, and also just as a fun feature to play around with and create your own color palette. Трейлер настроек. Вот это да. You can already create your own color palette at schim.art. О май гад. Еще и браузерную штуку присобачили. Очень полезно. Этим будет пользоваться 2 человека. Один из них разработчик. That's about it. Thank you for your time. I just love seeing dynamic stories from games from all over the world. These costs all over the world. Be sure to have them like game tradition. Ладно, эксклюзивчик еще посмотрим. Опять Джесси что-то недоволен. Нормальное кино, отъебись вообще уже от сценаристов, режиссеров. Мы с женой поржали. Все. Вот так и надо оценивать фильм, а не вот это вот. Герой был нелогичен. Сейчас я зачитаю вот это вот твое. Переходы между диалогами и сценами грубые и резкие. Персонажи пустые, действия нелогичны. Например, когда апельсин видит змею, ползущую возле кресла, потом на это кресло садится лимон. Почему апельсин не предупредил его? Потому что пошел нахуй, вот почему. It's also a place to talk to characters called binders, complete quests for them, and learn more. Нормальное кино, ржомба на 2 часа, все. The stories of the Athenium are fading away, and it's up to you to rescue them. They are threatened by villains that have broken free from their books. To find and face these villains, you'll go on roguelike runs, jumping between books and choosing where to go next. Let's jump into combat and I'll show how our unique active battle system works. Combat in Inkbound is tactical and turn-based, but it's unlike anything you've seen before. I'll start by using a binding called Smash. Most bindings require aiming like MOBA skill shots. Your actions are limited per turn. Когда ты сам хочешь ругаешь, когда ругаешь, тебе не нравится, не ругаешь просто жомба. Не, ну в смысле, блин. Я просто к фильмам так отношусь. В какой-то момент я переключился на бинарную оценку. Типа, мне понравилось или нет. А заниматься анализом отдельных сцен и говорить, что именно поэтому кино плохое, но это такое себе. Бинарная оценка. Понравилось, не понравилось.
Все, а вот по твоему примеру, типа, кино плохое, потому что там была, типа, нелогичная сцена, ну, такое. Это экшн-фильм, экшн хороший. Если бы тебе показывали что-то серьезное, а не Брэд Питт с дураковатым лицом 2 часа шатается туда-сюда по поезду и говорит по телефону, тогда да, понятно. Это развлекательное кино. Меня развлекли хорошо, не развлекли плохо. Если бы это была, не знаю, военная драма, которую я, кстати, собираюсь посмотреть, сегодня выходит на Netflix, про Первую мировую, господи, как же она называется, забыл. Вот это я буду смотреть. И вот если там будет нелогичная сцена, и главный герой увидит змею и не победит своего товарища, я буду про это сидеть, пердеть 2 дня. A near future city where the past and the future coexist with a strong oriental vibe. In the hidden part of the city, a bizarre and да, на Западном фронте без перемен. Вот это вот я буду смотреть на выходных. Вот это кино. Так, ладно, я это мотаю, это аниме карточки. Не леджу, закрывай бинго. Аниме карточки. But they're using based on monster player matrix. Other anomalies will be released in 2023, and we are looking forward to it. Hardship. It is said that in times of hardship, great heroes are born. But darkness offers a much easier path. Так давно пора было бинго делать уже. Вы же знаете мои вкусы. Я тут не первый год с вами сижу, пержу. They sow fear and chaos on the battlefield. Under the leadership. Так, я уже устал. Давайте дальше смотреть. Шел уже, блин, 2-й час моего мучения. Что-то микс в этом году долгий прямо. Сколько осталось? Ты не хочешь этого знать. Вообще все шоу длится 6 часов, но там мы не все из этого будем смотреть. Потому что потом Black Voices of Gaming и еще что-то. Это же та самая игра про косплей-шоу, да? Ну, наконец-то геймплей показывают, потому что я последний раз трейлер смотрел, в нем не было ничего. Боевка на... Это что за пизделово на аниме этих ивентах? На косплей-ивентах? Наверное, там так и происходит все. Собираются няшки и отрывают... и рвут на себе рубашки. О, как вам, хорошо? Собрались няшки, порвали на себе рубашки. А? Еще готов, еще могу. А, так она еще не вышла, они все еще на Kickstarter деньги собирают. Да это что за... Первый дворф. Нормально, пришел дворф, короче, корабль разломал. Джесси, прекрати душнить вообще. Мы здесь и для этого собрались. Ты уже полчата задушил. Если бы я захотел задушить чат, этим бы занимался я. Но я сегодня добрый. Мы сегодня смотрим прекрасные инди-игры. А не обсуждаем, плохой или хороший пулектричка.
Добрый продолжает не скипать. Ну да, ладно, с этим все понятно, скипаем. Трейлер хороший, молодцы. Геймплей показали? Показали. Что еще надо вам, братья? Завишлись игру, все. Нравится, что на экране видно? Боже. Так, ладно, мы это мотаем. С этим все понятно. Десктоп Dungeons. О, пошел блок про данжены. Окей. And as you can see, I just found myself in a combat room. Well, hopefully I'll be able to finish this encounter. Так, ну тут карточки и пошаговый бой нет. Выглядит О, тихо, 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 тихо. Смотрите, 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 смотрите. В правую часть экрана. О, нет, нет, нет. Нет, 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 нет. Мне это напоминает гребаный Warframe. Страшно вообще. Тут еще и рыбалка есть. Причем рыбалка, ты крюком гасишь вообще рыб. Как будто бомбы туда кидаешь. Господи. Hi everyone, my name's Pip from No More Robots, and I'd like to introduce you to one of our upcoming games, Soccer Story. Soccer Story. Это конкурент FIFA ежегодный. So, a year ago, there was a great calamity where football was banned across the world. And, as a die-hard fan, it's up to you to become the saviour of soccer and restore the beautiful game to its rightful place at the top of the league. Какое совпадение. Футбольные фанатки разбились мячом в футбольном окно. Characters that you'll need to play with and against in order to remind them how great football really is. Maybe you've met some of them already in our demo, but here's a little look at some of the wackier sports you can expect to see. Боже. Что происходит? Что нужно делать? Так выглядит современный футбол? Я просто не смотрю. Ладно, дальше. А вот наконец-то вот это футбол напоминает. Ладно, хорошо, спасибо. Support to bring wish list. Yes, culture part. Handing case. А, вот сейчас они говорят, что будет дальше. Так, дальше Publisher Spotlight, вот это мы посмотрим. А потом Black Voices of Gaming, который мы не будем смотреть. Так, 4 минуты. X 2022, the least pretentious showcase you'll see this fall. I am your host, Justin Woodward, co-founder of The Mix. And hey guys, I am Candace McKinney. Welcome to the Mix Publisher Spotlights, where we partnered with some of the most amazing indie publishers in the Там мы кринжухи навалили. Да, сейчас будут. What they are releasing next. In this first Publisher Spotlight, we are showcasing the talent and art from our friends at Acapura, Assemble, Raw Fury, and Tiny Build. For those of you who want to peek behind the curtain of game development, production, and the business of the industry, making games is really tough. You have to marry art, design, music, sound design, and mechanics, all while making the premise of your game fun. And that is only the beginning. If you want to create a sustainable business... Здорово, Карнавал. Что ты имеешь в виду? Что такое кастомный Discord?
Я нитро вчера налил. У меня был день рождения, я потратил $10 на то, чтобы купить себе подписку на Discord Нитро и залил в свой дискордик. А, страница профиля, да. Это да. That's right, Justin. The publishers we're showcasing today have integrity, passion, and a love for development. They also have a knack event. Ладно, мотаем дальше. Акупара Games. My name is Buddy Salah. I am the marketing lead for Akupara Games, and today I have the distinct honor of celebrating Akupara's 6th anniversary with each of you at the Mix Next 2022. I didn't realize that would rhyme when I wrote it in the script. I promise that we have a ton of really great announcements, so let's get right into it. Up first, I want to talk about some upcoming content for some of your favorite Akupara games. Так, это какое-то серьезное прям дерьмо. Но я помню эту игру. Она разве не вышла еще? Единственное, здесь не нравится анимация главного героя. Все остальное классно выглядит, но главный герой выглядит как-то это... Двигается так себе. А, они празднуют годовщину? Окей. Надеюсь, продается хорошо. Потому что больше нужно Dark Souls'ов. Dark Souls платформеров. Про голых мужиков. Красиво. А, это они DLC анонсировали, по сути, наверное. Или вторую часть, непонятно. Непонятно, что это. DLC и просто игра. For the Nintendo Switch, a ton of Xbox and PlayStation fans got in our mentions and were like, please, please bring it to our consoles too. So, hey, it's coming to your consoles as well. Next video. Карточки. Так, мотаем. Карточки мы мотаем. Players report to Боже. Полицейская машина с ногами. Кайф.
прикольно привязали релиз к шоу-кейзу. Молодцы. Вот это маркетинг-бит. The Dark Side Detective is one of my favorite games to have worked on, and I can't wait for you guys to check out the final. Hello, everyone. It's me, Buddy, whom you just saw a second ago. The very Так, ладно, это мы тоже мотаем. Это опять карточки. Причем я ее помню. И физически больно на такую графику смотреть. Боже, вот это как будто дьявола вызываешь. Вот этот интерфейс. Что за женщина? Стоит, качается. Какой-то Silent Hill просто. Боже. Это ж кентавр. Это чувак в ушанке. О, боже, козел из языка. Господи, это было красиво, пока не показали геймплей стрельбы. Sorry, we're closed. Окей. Ладно, это было интересно. Так. Дальше. A new world awaits. As the downpour arrives, a rebirth blossoms and thrives. New creatures, both predator and prey. А, я помню эту игру. Bearing new gifts and exploring unfamiliar lands. To survive alone is foolish. A pack has its place at the top of the food chain. Fresh challenges will make the expedition insurmountable. И причем это, по-моему, даже не первая часть, а чуть ли там не вторая или третья. Rain World. Долго ли еще идти будет? Мы сегодня никуда не пойдем. Но я посмотрел половину, но это типа уже почти конец. Я думаю, еще минут 20-30. Потому что после этого будет Black Voices of Gaming, который это толк-шоу, которое мы смотреть не будем. Так, дальше. Hi everyone, we are Assemble Entertainment and we welcome you to our Publisher Spotlight. In today's showcase, we would love to tell you what our indie developers have to say about their games. So let's watch. Уважаемо, на стенках коньячок стоит. Behind the scenes footage and much more. Photo Porcupine is a narrative modern 2D adventure with a heartfelt story.
and a cute and unique art style. So we got a combination of some platform gameplay, but with some mini games. But the main focus is our dialogue system. So you can choose which characters you follow or you build in relationship. Играешь за голубя, все ясно. Play a young doctor who started to work in a hospital to realize that the struggle по паспорту скучно. system is pretty real. So we interview. Надо мотать, паспорту спит. Хотя паспорту всегда спит. Но мы мотаем. Hi, we are Yasmin and Julian, the two founders of Digitales Interactive. We make narrative adventure games and are very happy to present to you our second title, Between Horizons. Between Horizons is a sci-fi detective adventure set on a generation chip. The story specifically focuses on the middle generation, which was born on the ship and won't live to see the end of its 130-year-long mission. This is a metaphor for the younger generation having to live with the decisions made by the previous one, which is something we believe a lot of people can relate to. Between Horizons is our second detective game after Lacuna. Like in Lacuna, you can always submit a wrong solution to a case and your performance will impact what happens down the line. However, this one has a semi-open world, which means that you can have a lot more agency while solving the cases and you're really forced to think for yourself. You can wishlist Between Horizons right now on Steam. You can follow us on Twitter for more updates at digitales_games or our publisher at Assemble Team. Thanks a lot for watching and have a nice event. Молодцы. Приятно посмотреть. Да, это немцы. Так, ну это мы уже только что видели. Его еще отдельно сюда запихнули. Hi, I'm Diego, co-founder of Gametopia, a small indie studio based in Spain and Colombia. Burn, the Shape of Fantasy, our first PC game, is a pixel art narrative experience that merges exploring, puzzle solving, and interactive dialogues with the magic of one of the great sci-fi and adventure authors. You are Jules Verne. It's 1888 and you are trapped in an alternative world. Aboard the mighty Nautilus, you, Captain Nemo, and his brave crew will battle a relentless enemy to obtain the flame of a Выглядит красиво. source of Atlantis' power and faithful destruction. As a kid, you probably had two things: pixelated graphic adventures and shelves filled with Verne's books. We love literature, and this is a tribute to his genius. He certainly changed the world with his imagination. Burn is scheduled to be released in 2023. Play your demo today and add the game to your wishlist on Steam now. Nautilus. Hi, I'm Nick from Odyssey Studios. We're a small but passionate team of indie developers from Riga, Latvia. We're the creators of Movie House, студия из Риги. management experience. The idea of creating Movie House has been with me for a long time. As an avid film enjoyer and a fan of games such as Carsov's game dev story, I suppose the event that really kicked off the idea behind Movie House was a movie night with friends. After enjoying a low-budget horror movie, the thought occurred to me that there really wasn't a game like this out there right now. A game that would scratch the itch of creating my own low-budget horror flicks. The gameplay in Movie House is as simple as it is difficult. You have to create movies. They can be good or bad, as in real life. Лават микс сайт, господи. Start off by hiring a writer and director, then come up with the perfect storyline for your film. Ничего себе. А можно также она за меня будет стримы вести? Это видеоигра. And the villain? A T-Rex. There's almost an infinite amount of combinations you can come up with. But be careful, not all combinations will be the next blockbuster. And now it's time to film the movie. This is where the budget and actors come in. And don't forget to help out your crew with any issues that might pop up. Once you have all dialogue down, it's time to distribute the movie. But not before creating a movie poster. Make your own or pick out a procedurally generated one that catches your eye. The game spans 4 decades with loads of unique filmmaking tools to research.
You can scout for filming locations, create sequels and cinematic universes, and maybe even start your own streaming service. Смотри, какие фильмы снять. Гачи-мучи снимать, конечно, карнавал. Movie House will be releasing this year. You can try out the demo on our Steam page, and you can also show your support by wishlisting the game. I can't wait to see all the amazing movies you will create in Movie House. Hello Mix viewers, I'd like to welcome you to a sneak peek into the world of Bound by Blades. I am Zeth, the designer and main programmer of this little adventure. Играем за кота, продано. Bound by Blades, the desolate land of Ashmere has become overwhelmed by bloodthirsty beasts. Scavenge materials, forge gear, and fortify yourself to confront the ferocious foes that lie ahead in order to rekindle the last hopes of life. Embark alone or with a friend in two-player online co-op. Интерфейс как будто под планшеты пилилось. Hope you guys enjoy the game as much as we did when it releases very soon. You can check out the demo now on Steam and wishlist it for the upcoming release. Ладно. Еще один супер кэтбой, нормально. Давайте соберем все игры про котиков. Явно в игре, в компании паблишера есть какой-то decision maker, который без ума от котов. Ну, кот как-то всрато бежит, он бежит, у него руки вот так вот. Да, у них просто креативным директором работает кот. Я с этим соглашусь, и я не против. Надо нам в HR передать, чтобы тоже кота наняли. А, ну это я помню игру, ее часто показывают. А теперь просто ее на свече, видимо, выпускают. Ладно, мотаем. I really hope you liked our showcase. If you liked the game, please don't forget to wishlist it. Also, thanks for watching and see you soon. А лучше я устрою, кстати, да, воспользуюсь служебным положением, по блату устрою своего кота. Он будет деньги домой приносить. А то этот шерстяной, я не буду говорить кто. Мы ездили в отпуск в Бельгию, возвращаемся, а он свалил из-под телевизора свалил саундбар. А саундбар соединен HDMI кабелем, и HDMI кабель переломился. Минус 17 евро. Кот у меня уже одни убытки приносит. Надо, чтобы работал. Raw Fury. Монтаж хороший. Да, давай, Саш. Запись потом будет на ютубе. Ну, как обработается. Я так понимаю, мы 10 минут будем смотреть просто на мэшап игр. Это прикольно.
Эта игра называется Ереван. Вон справа внизу написано. Now it's the real take. Hi, my name is Elizabeth and I am the producer of Kingdom 80s. Hi, I'm Gordon Van Dyke. I am the director of Kingdom 80s. And today we're very, very stoked to show you the animated intro that was inspired by Saturday morning cartoons. Should we say very, very stoked? Could we be more... Well, stoked's kind of an 80s. No, yeah, I mean it is. Kingdom 80s has been a labor of love for many years. It's a milestone for the franchise and we have a story to tell this time. We have secrets to unveil, but you're going to have to wait for it a little bit longer. Just a little bit longer and it'll be coming out next year. But for now, please enjoy this animated intro. Дети на велосипедах. В неонке. Ну, все понятно. Stranger Things никому не дает покоя. Это же вот эти мрази из Half-Life. Акира референс, кстати, да. Кайф. Я даже сразу не прочухал. Баншип. Кандил. Так, ладно, я это промотаю. Трейлер красивый. My name is Paul and I'm a producer here at Raw Fury, working with all-round creative genius Kenny Sun on Mr. Sun's Hatbox. The game is about a jerk called Mr. Moon who steals a parcel intended for Mr. Sun just before the driver could hand it over. As the player, you'll be expected to jump, slap, smash, shoot, explode, fart and manage your way to getting it back, whatever the cost. Mr. Sun's Hatbox is a stealthy slapstick roguelite platformer with an expansive weapon and item inventory, which, when deployed with in various combinations, typically leads to a chain reaction of explosive, violent, and often deadly chaos. The personnel you recruit along the way are going to have to contend with their passive traits, good, bad, and neutral, which dramatically and often hilariously impact a player's movement and ability to navigate the procedurally generated levels, all in pursuit of that elusive and mysterious Hatbox. Gameplay isn't limited to the many mission types, such as assassination, in between. Так, Пачфорту засыпает, мотаем. Спасибо, Пачфорту. Напоминай мне, пожалуйста. Вот это для тебя. На острове в небе. Ты же тот самый алхимик, который упал с неба. Спи, Пачпорту. Спи. Спи.
Карточки. Skip. As a new employee of FlatEye, you are in charge of a one-stop gas station for all your auto and technology-based needs. At FlatEye, we aim to provide our customers with the ultimate in customer service and convenience. Due to the estimated popularity of your FlatEye location, please ensure that all your modules are well maintained to provide a pleasant guest experience. Your top of the Нормально трупы сжигают. most of the heavy lifting, but you'll want to ensure you check them out quickly for a positive review score. The keystone to any FlatEye store is the ability to install new, exciting modules which will attract premium customers, but we'll cover those in a second. The R&D department at the iLife Corporation are hard at work making the newest and greatest technological advancements for the betterment of humanity. Remember when I mentioned premium customers? These are your most loyal guests. They will arrive based on your technology upgrades and bring with them stories from their lives. These experiences and insights into humanity will be key to our growth as a company. FlatEye. We're all family here. Ничего не понятно, но интересно. О, вырви глаз. Скальд. Это хороший трейлер. 15 секунд, и мы довольны. Hi, I'm Spencer. I'm a developer on My Work Is Not Yet Done, whose trailer you're about to see. This trailer is a formal announcement of Raw Fury's affiliation with the project as the primary publisher. Only publisher. I hope you enjoy the trailer. Thank you for your time and patience. Have a nice day. Take care. Вот это уважение. What the fuck? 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 Теперь все понятно. What the fuck? What the fuck? Как они это продавать будут? What the fuck? Пизда. What the fuck? Она там раздевается, кстати. Или он? Я не уверен.
What the fuck? Raw Fury is so energetic. We didn't share of showcase. Так. Orange gear and check out the Tiny Build showcase. Наконец-то мы докопали до Tiny Build, ничего себе. Ой, я уже не готов, я уже устал. Я уже тяжело. Скипай, хорошо. Thank you so much for joining us today for the Tiny Build Showcase. My name's Christy and we are so incredibly excited to be bringing you a whole host of gaming news across our entire portfolio of games. Anything from Hello Neighbor 2 to Rhythm Spread to Potion Craft and everything in between. We've also got some. Но вы все эти игры, скорее всего, видели. So please do sit back, relax and enjoy the show. И что-то халва ответила. Truth be told, I didn't choose spiders. I chose. They chose me. За Spider-Hack. Когда я тебя спрашивал, хочешь ли ты в Tiny Build, ты мне что ответила? Да, папочка. А сейчас-то чё? Ты в вакансию не пролезла, понятно. Ты не осилил Spider-Hack? Я тоже не осилил. Но он хорошие цифры у нас показывает. Не, мое уважение. Трейлер у нас делают, конечно, молодцы. Так, по паспорту спит? Ты чё, охуел? По паспорту. Нельзя спать. Нельзя спать. Возьми вилку и кали себя в бок, когда спать хочешь. По паспорту. Maybe he already controls us? How we can check it? Google? If he already О, это Николай. Мы виделись, когда я в Белград ездил. Это чувак, который Despots Game сделал. Finally, after many failed attempts, we managed to summon you. So now we at least have a chance. You are the chosen one. Only you can save this doomed world. LOL, gets me every time. In truth, you're just one more puny human about to perish in my dungeon tunnels. Да, спасибо геймпассу. Мне музыка в Деспоте очень нравится, она прям кайфовая. Это примерно то, что я в жизни слушаю. I'm not sure about the most useful, but sometimes it could be Мишаня. of a really good sleep. Миша выглядит как человек, который бы точно сделал про смешивание смесей игру. Скоро релиз, кстати. Мы из Early Access скоро выходим. С этим вот безобразием. Когда, не скажу, но скоро.
Мне до сих пор стыдно, когда я увидел, когда нам питчили эту игру еще по гифке. Вот, кстати, одна из игр, которые питчились через интересные гифки. Я говорил, что нигде это никогда вообще в жизни продаваться не будет, потому что это лубочный арт, и никто его вообще не считывает на свете. А оказалось, что я вообще нихуя не разбираюсь, и я не очень умный. That neighbor who had been doing his flat renovation for half a year. Can you imagine? 20 years ago, when I had this neighbor who would never mow his front yard. The gentleman who liked to play video games until about 4 in the morning at full volume. But, I mean, he did have an amazing sound system. Да, сосед, а ты что думал? Это, кстати, правда. Все игры, которые Миша скипнул на этом шоу, они на самом деле классные. Так что я скоро буду как Логвинов. То есть, если я, короче, ругаю игру, значит она хорошая. А если хвалю, то вообще никогда, даже за допущенный выстрел к ней не подходите и не трогайте своими маленькими ручонками. Suspicious. Все ведет к нему, к усатому мужчине. Естественно, Сидор, это же обязательная вещь. Побреешься, накрасишься, снимешь 15-секундный тизер, и мы тебе покажем многомиллионной аудитории. Сосед второй, конечно, божественно выглядит. Сколько в него труда вложено. Мама дорогая. Иди сюда. Декабря, между прочим, всего осталось-то чуть больше месяца. А ну быстро предзаказ оформили. О, Астерикос недавно вышел. Спасибо за фоллоу. Это разработчики. Или Game Pass. Блин, я бы сам в Астерикос поиграл. Ну, в смысле, на стриме, но, блин. Столько игр вышло сейчас. Не успеваю. Как же не играть в игру про ржуху, которая развешивает люлей всяким уродом? Это, кстати, в трейлере самое просматриваемое место. Если посмотреть на ютубе этот трейлер, там показывают же полоску. А точнее график, где больше всего момент смотрели. Вот это вот с проглатыванием, это, короче, это то, что любит аудитория. Аудитория вообще любит проглатывать. Офигительно просто. Батя. Я не буду проглатывать, говорит главная героиня.
Боже, что я несу? Веллингтон. Listening to music via streaming services is so inconvenient, right? Walking around with a Walkman and some cassettes is so much cooler. So yeah, I would make cassettes cool again. Нитрокидик. Да, я поплыл после черно-белой игры. Простите, пожалуйста. Карточки, это же мы любим. Забудьте про то, что я говорил про карточки весь предыдущий стрим и все предыдущие стримы. Вот эта игра про хорошие карточки. Смотрите, их как много. Это почему-то это ты. Это твое лицо сейчас в данный момент. О, ритм спраут. Pineapple on pizza. Pizza on pineapple. Хочу попробовать пиццу с ананасом. А ты что, не ел? Я постоянно ем пиццу с ананасами. Одна из моих любимых. Ну, как качает, как ебошит же. Гоши синпай. Нет тромбона, 0 из 10. Пошел ты. Thank you so much for joining us today, and we hope that you've had a wonderful time. Please don't forget to follow us on social media, whether the link is above, below, left, right, I'm not sure. But what I do know is, once you follow us on social media, you're never going to miss any of our news, announcements, or releases. And if you can't wait until then to get stuck right into the indie game in action, блин, у Кристи такой классный английский. Она из Англии, представляете? I don't know what you're waiting for. We're going to see you next time. Bye-bye. Молодцы, Tiny Build. Я тоже, кстати. Our publisher spotlight showcase. We want to say thanks to all the publishers who participated, Akupura, Assemble, Raw, мы заканчиваем. And of course, all the devs who entrusted their babies, their games with these partners. We also want to give a shout out to all of our broadcasting partners for supporting today's showcase and the developers on the stream. Thank you so much to Twitch, IGN, GameSpot, and Steam. Почему Миша игру не представляет? А потому что никто мне не доверяет. Я некрасивый, я не фотогеничный. Вместо этого я придумал, какой должен быть наш паблишер Spotlight. Как вы думаете, кто придумал вообще основную идею и прочее безобразие? Ваш покорный слуга. А в играх я не разбираюсь. Я могу вот только высокоуровнево что-то сказать, а там пускай дальше народ возится. Как вам такое? Так, ладно, что у нас тут дальше? Так, Black Voices of Gaming, но это толк-шоу, которое мы не смотрим. Все, короче. Все, всем спасибо. Вечером у нас на КДИ-касте как пичи тигры.
Приходите, будет классно, как обычно. Завтра будем играть в колду, и вы от этого никуда не денетесь. Может быть, даже сегодня, но я не уверен. Все, давайте, пока.